Значит, я считаю, мое мнение, то, что делает Путин, это неправильно. Неправильно. Имея территорию 17 миллионов, 98 тысяч, 246 квадратных километров, у земли мало. Цель одна – завоевать эти северные, восточные области, подмять под себя, для того, чтобы потом можно было поступиться к Крыму. Это все понятно. Там 7 или 8 областей. Но для этого не будет. Все я уверен, 100%, потому что Запад этого не допустит. Все закончится тихо, мирно и все. Все, что уже было на Майдане, тоже все прошло. Жизнь устанавливается, и никто никуда не пойдет воевать. Нам ну, надо ну, дать ну, им отбор именно им да. достойный. Думаю, войны не будет. Отрицательно смотрю на военные действия какие-либо против украинского государства со стороны России. Быстрее бы они пришли. То, что они оккупанты, однозначно. Однозначно. Ожидать можно от всего, от такого человека. Я считаю, что страшного ничего ожидать не стоит. Все-таки братья народы не могут пойти войной друг на друга. Ничего хорошего. Ничего хорошего от России ожидать нельзя. Потому что я сам недавно был на сборах. И что я могу сказать? Россия, если у нее будет здравый смысл, она никогда не нападет на Украину. Потому что мы братские народы, мы рядом живем. Вы вспомните при Союзе, какое было это самое. Какое было дружелюбие, отношения. Надеюсь, что все будет хорошо. Все-таки даже то, что Крым забрали, но все равно там не было стрельбы, не было этого всего. Я думаю, что это просто как угроза, но которая не осуществится. Но думаю, что России все-таки можно доверять. Никто не ожидал от братьев славян таких действий враждебных по отношению к Украине. Поэтому надо повышать боеспособность армии я сам он перевел 10 гривен, так сказать, смс оказал посильный вклад. Поэтому, если серьезно, надо, конечно, готовиться к любому исходу, даже к войне. То есть вызывать на переподготовку, срочниками серьезно заниматься, заниматься серьезной армией. Как есть, так и будет. Он не полезут сюда. Ну, понятно, как всегда, говорит, жадного жаба в два раза. Давит. Потому что жадность человеческая и нет предела. Его есть много, ему хочется еще больше. Ну, как говорят старые люди, которые прожили намного больше, чем мы, они более опытные в этом. И говорят, рано или поздно эта жадность приходит в обратно, возвращается как на своясь. Я не думаю, что, в общем, как... Конкретная война будет, конечно. Ну, такое запугивание, конечно, им есть чем пугать, скажем так. Мы же тут уделали и армию, все, скажем так. И не только за 4 года, как я ну, говорит. Я думаю, что лет за 25, так как я имел отношение к армии. Так что, такие дела. Завоюют восточную часть. Поделят Украину, что они еще могут сделать. Я на Украине живу. Зачем эта армия? Она не нужна. Пока у власти в России будет Путин, сказать точно, что нас ждет, трудно. Но я думаю, что ничего хорошего. Ну, я думаю, Россия будет отстаивать определенные позиции, если ЕС продолжит дальше влазить на территорию Украины. Ну, они, соответственно, будут предпринимать свои меры по этому поводу. Российская армия все-таки захочется захватить вот эту ну, центральную часть Украины. Ну а как получится, не знаю. Я думаю, плохого ничего. Совершенно. Я думаю, что если, может быть, поддержку поддержку окажут какую-то при помощи может, референдума. А так военной силы никакой не будет. Нет. Мое мнение относительно российской армии, э, руководимой Путиным, сейчас можно ожидать только агрессии. И нужно ее ожидать каждый день. Я не дуже вірю в те, що російська армія раптом перейде кордон України і розпочне якусь відкриту агресію, але я вважаю, що можлива ситуація, коли всередині України складеться така, такі обставини, які можуть спровокувати Росію до дій, аналогічних діям у Криму. Со стороны российской армии я не думаю, что будут какие-то действия. Знаю, это, мне кажется, дело правительства. Но я за мир, только за мир. Между нашими государствами.